юбилея сразу. Молодцы. Вы на канале КМС Лайф КПРФ. Меня зовут Павел Трутнев. Сейчас 22 апреля 2020 года. 150 лет со дня рождения Владимира Ильича Ленина. В Комсомольске-на-Амуре снег, похоже, как декабрь, январь или февраль. Но сегодня день рождения Ленина, 22 апреля. И люди приходят и возлагают цветы к памятнику вождя мирового пролетариата. Возложим цветы сейчас мы. Сегодня 22 апреля, несмотря на метель в городе Комсомольске-на-Амуре, люди приходят и по одному, и небольшими группами, чтобы возложить цветы к памятнику Владимира Ильича Ленина. Отдать дань уважения великому человеку-основателю первого в мире советского социалистического государства. В чем познается на попытку целенаправленной демилитаризации населения, которая происходит не только на Украине, в Прибалтике, но и в России. Достаточно вспомнить огромное количество исторических мифов, где идеализируют Российскую империю. Люди прекрасно помнят, что советская власть оставила им самые передовые в мире системы образования и здравоохранения, великие достижения в области науки и культуры, а самое главное, такие социальные завоевания, о которых можно было только мечтать. В той же Российской империи огромное число людей было лишено элементарных гражданских прав. Люди понимают, что его соратники были созидателями, оставили великое государство, в то время как современные так называемые политические элиты России и Украины в основном занимаются тем, что набивают собственные карманы, обогащаются за счет своего народа. И поэтому площадь Ленина, имя Ленина, его идеи стали символом борьбы людей за свои гражданские и социальные права, за светлое будущее.